Почему Cemetery называют одной из главных фигур в истории хоррор-рэпа? В чем суть его музыки? И как ему удалось изменить представление о современном искусстве? Зейн Стеклер, выросший на американском андеграунде, во многом вдохновлялся Чиф Кифом, а первый толчок к карьере получил, когда попал на концерт Янг Лина. Слушать музыку Cemetery сложно всем, даже самым отбитым слушателям. Так что если вы включили Cemetery и ничего не поняли, вы не одиноки. При этом Cemetery – одна из важнейших фигур в истории современной музыки, мимо которой нельзя пройти. Глубина мысли, яркие образы и широкая палитра мрачных тем делают его актуальным даже в 2024 году. Чтобы его понять, необходимо изучить основные понятия и идеи, с помощью которых он выстраивает свои рассуждения. Этим мы и займемся. Эсхатологический оптимизм, нигилизм и эскапизм. Конечно, невозможно уместить в 10-минутное видео все его идеи, но зато мы сможем обозначить суть основных положений его теорий. А если вы хотите видеть на этом канале больше роликов о философии, подписывайтесь на канал и делитесь им с друзьями. Ладно. Может, лучше так? Государственный департамент Харькова представляет. Привет! Сегодня хочу представить вам первый серьезный анализ творчества основателя Haunted Mound Cemetery, он же Graveman, DJ Sorrow и прочее. Кладбище, могила, чувак, меня будут преследовать, пока я не окажусь в земле. Так как я являюсь прошаренным интернет-пользователем, творчество Cemetery мне известно еще с давних времен, когда над ним потешались на американском имиджборде 4chan за его политические взгляды и своеобразный визуальный стиль. Сам Cemetery активно отвечал своим хейтерам, что забавляло их еще больше. Брат, как ты умудрился сделать пиццу неаппетитной? Мои фанаты бесполезны, поднимайте мою музыку, не эти тупые мемы. Кал, fuck you, вас всех вообще. Несмотря на то, что он постоянно ведет себя грубо и нелепо, и над ним так и хочется пошутить, его творчество на самом деле мне очень нравится, и в этом видео я бы хотел рассказать о чувствах, которые оно у меня вызывает. То, что сейчас Haunted Mound взлетело и является трендом среди молодежи, это прикольный феномен, так что давайте же рассмотрим творчество Cemetery поглубже и поймем, чем он так нравится современной молодежи. DJ Sorrow, turn the fuck up. Визитный сингл Slaughterhouse, скотобойня, убойный дом. Серьезно, у Cemetery штук 5 песен про дома, он на них помешан. I'll take you down to my slaughterhouse. Fuck the law, death to the cops. Fuck the world, I'm a stay gone. I'll lay you down next to your dog. Я приведу тебя на свою скотобойню. К черту закон, смерть копам, к черту мир, и я постою в стороне. Я положу тебя рядом с твоей собакой. С первой же песни на альбоме Cemetery приглашает нас на свою скотобойню. В свой вымышленный мир, где он уже не застенчивый юноша, а настоящий кладбищенский гробовщик, который сразу же угрожает нам смертью. И сразу же он постулирует свои основные идеи. Cemetery против мира, против закона и всех, кто его охраняет. В этом прослеживается классическая христианская философия. Знаете, речи Иисуса из Нового Завета, где он утверждает, что владельцем этого материального мира является сатана. Рожденный от плоти есть плоть, а рожденный от духа есть дух, и истинное спасение заключается в отвержении этого мира и отказа от потакания всем его правилам. На этом основана философия одного интересного православного панк-журнала, который называется Death to the World, смерть миру, и их слоган «Последнее истинное сопротивление». И действительно, подобное отношение к миру — это, пожалуй, самая нонконформистская и протестная вещь, которую только можно представить. Сам Cemetery в своих песнях сеет смерть и страх. Принимая образ тех или иных мифических существ, он хвастается своим набором убийственных орудий. Вот у него есть коробка с резаками, и золотой нож, и вообще он входит в режим Тревора из GTA 5, то есть в ярость, и получает неуязвимость. Мы не знаем,
знаем, какие проблемы Зейн испытывает в реальной жизни. По его сетевым проявлениям складывается впечатление, что он очень такой инсекьюр и раздражителен, что говорит о внутренней неустойчивости. Но в мире своих песен шутки с ним плохи. Вот у него там топоры, ножи, бензопилы, а сам он является то бабой-ягой, то некромантом, то кровавым ангелом каким-то. Причем, несмотря на весь этот нескончаемый флекс, он не скрывает свою уязвимость. Вот, например, мои любимые строки из песни Reverence. Каждый день одно и то же. Я просыпаюсь, вновь и вновь и вновь опять. Не знаю даже, мне просто больно, и со дня в день хожу рокерской походкой в своих рокерских джинсах. Rocking in my rocker jeans. Рокаю в своих рокерских штанах. Это ж просто угар. Он глубоко несчастен, каждый новый день не приносит ничего нового, кроме скуки и неизбежной боли. Но с какой же невозмутимостью он принимает все эти вызовы бытия? Больно, грустно, одиноко и непонятно, но что остается делать? Только флексить, ходить своей рокерской походкой. Если честно, свои видеоролики я записываю с тем же настроением. Я чувствую себя очень подавленно, мне реально плохо. Я просто наблюдаю, как дни сменяют друг друга, но иногда я нахожу в себе силы встать с кровати и написать какой-то сценарий, записать видео, и потом сижу часами его монтирую. В этом, мне кажется, ощущается определенная свобода, как ее мыслили некоторые древние греки. Даже осознавая всю конечность и тщетность жизни, можно выбирать жить ее достойно. You ain't never been to the haunted mound. Я не понимаю, зачем и почему я живу, наверное, поэтому все эти нелепые строки Cemetery так хорошо со мной резонируют. В своих песнях он достаточно черствый, и прямой поддержки от него не получишь. Ты понимаешь, что я говорю, да? Почему ты хочешь умереть? Ну раз хочешь, так иди и умри. You should kill yourself now. Знаете, мне нравится рассуждение Гейдара Джемаля, мол, тема смысла жизни — это центральный вопрос существования. Человек, находящийся в состоянии погруженности в собственную жизнь, не видит ее края, он плывет по этой реке, не осознавая этого неминуемого водопада в конце, то есть он выносит за скобки финальность своего существования. Но жизнь имеет смысл только когда ее конец включен в ежесекундный опыт ее проживания. И я интоксицировал себя психотропными веществами и ждал смерти. Cemetery осведомлен о собственной смертности и выражает это в своих песнях. Он вовсе не боится смерти во всех ее вариациях. Иногда в его сюжетах смерть является освобождение. Я буду жить вечно, это тело для меня ничего не значит. А иногда он готов смириться с более страшным исходом. Я буду гнить в аду, и меня это не беспокоит. Страшные слова, конечно. Существует бесчисленное количество интерпретаций концепции ада. Одна из моих любимых встречается в романе «Юлиан Отступник» Дмитрия Мережковского. Там одна умирающая юная девушка делится своим видением о том, что спасены будут буквально все, даже, условно говоря, грешные люди. Однажды обсуждал это с одним другом, и мне очень понравилась его интерпретация. Он сказал, что для человека, который всю жизнь себя ненавидел, самым страшным наказанием будет то, что его полюбят. Непонятно, каким будет личный ад, но, вероятно, не стоит его опасаться. Вдруг все будет хорошо, а даже если плохо, то что такого? Для меня лично решающим фактором является непризнание собственной вины. Поэтому мне будто бы и дела нет до участия в сюжете мироздания. Если я буду за это наказан, то я готов страдать и дальше, потому что я не считаю себя виновным. И это, пожалуй, главное. Быть узником совести, наверное, совсем не стыдно. Cemetery в своих песнях проявляет свой бунтарский и антисоциальный характер. Конечно, он в каждой второй песне убивает кучу копов, и вон у него там уже 30 звезд розыска. Но более забавно, что он не забывает хвастаться и более мелкими правонарушениями. У меня есть дробовик, и я не храню его в сейфе. Мы не звоним в службу спасения 911.
По-моему, это очень мило и просто уморительно. Я надеюсь, он когда-нибудь запишет трек типа «Я не уступаю места пожилым людям и женщинам с детьми». Или что-то типа «Я перехожу дорогу на красный свет в своих рокерских джинсах». Но все это бунтарство, этот эджлордизм, это не основополагающее его качество. Что же важнее для нашего гробовщика, это его постоянность. Он очень любит свои джинсы производителя True Religion и утверждает, что он такой же подлинный. И я такой же трушный, как мои True Religion. Кстати, интересно, что сама композиция называется I Hail the Night, то есть я прославляю ночь. Очень напоминает гимны к ночи немецкого поэта Новелеса, который тоже прославляет это непостижимое лоно божества, ночь, тьма которой является собой истинный свет, как смерть являет собой истинную жизнь. Ну, неважно, про это можно будет снять отдельный сюжет. Он не кривит душой и выражает верность своим идеалам. Мне кажется, что не предать себя — это достаточно достойная жизненная цель, которую выполнить удается далеко не всем. Гробовщик до конца своих дней. Cemetery подкупает своей аутентичностью. Что это слово значит вообще? На днях я придумал следующее лаконичное определение. Аутентичность — это внутренняя валидация. Он хоть юродивый, нелепый и придурочный, но мне кажется, что он настоящий и реально верит в то, о чем он говорит. Он не нуждается во внешнем одобрении, и вот это реально круто. I regret everything I've done. Cemetery постоянно развивает образ своего персонажа, даже если для этого ему нужно повторять свои слова по десятку раз. И здесь я бы хотел обратить внимание на то, как Cemetery пишет свои песни. Я бы назвал этот процесс мемификацией творчества. Знаете, мемы как самопроизводящаяся культурная единица. Cemetery создает свои мемы. Удачные строки переходят из одной песни в другую, а в конечном счете могут вовсе озаглавить какой-нибудь трек. На ранних работах Cemetery постоянно заявляет о том, что он не спит. Опять же, чтобы показать, какой он крутой. Знаете, типа сон для слабаков и все такое. Это чуждо для нашего гробовщика. Он не спит. Так, разве что чисто иногда отдыхает, не более. И в какой-то момент эти строки создают уже отдельный трек. I don't care about sleep anymore. Мне наплевать на сон, конкретно. Мне кажется, подобная черта присуща многому современному интернет-творчеству. Cemetery начинал свой творческий путь на Tumblr. Мне кажется, этот сайт всегда тесно связан с визуальными образами, которые тесно переплетаются с содержимым песен, и без них творчество Cemetery не было бы столь полноценным. Как и визуальные образы, все эти слова и смыслы постоянно повторяются, будто бы превращаясь в определенную мантру. И в конечном счете создают внутреннюю мифологию для Cemetery и других участников творческого объединения Haunted Mound. Они также часто делают акцент на принадлежность к определенному закрытому сообществу. Схожий нарратив можно отметить у Drain Gang, которые тоже вводили свои собственные мемы. Вот они называют себя Drain, то есть они обладают неким качеством дрейновости. Для внешнего мира подобный атрибут не существует и ничего не значит, но они создают свою собственную систему ценностей, в которой Drain — это круто, что позволяет, в свою очередь, Блейду петь следующие строки. Если быть дрейновым грешно, то Господь прости меня, что говорит о том, насколько он дрейновый конкретно реально. Он реально дрейновый. И фанатское сообщество лишь поддерживает подобного рода приколы. Знаете, вообще все это интернет-творчество воспринимается очень иронично. Если зайти в комментарии под клипы Блейди, то там все пишут что-то типа «Я так отдрейнен». Это же просто комедия. Аудитория Cemetery и Haunted Mound тоже не отстает и постоянно подшучивает над своими любимыми исполнителями. Такие дела, ребят. Вы можете подумать, я вообще дебил, зачем я так досконально анализирую подобное дегенеративное творчество? Пацаны, это герметизм.
Я считаю, что внимательному человеку нет нужды обращаться к чему-то возвышенному, чтобы впитать какие-то смыслы. Что-то интересное и впечатляющее можно найти в самых неприметных вещах, даже вот в вот этих текстах гробовщиков. Но я не хочу затягивать это видео, поэтому эту тему раскроем как-нибудь в другой раз. Еще меня радует возвращение участника Haunted Mount под псевдонимом Ghost Mountain, который на время отрекался от дел. Мне кажется, что он типочек более толковый, и сольный трек, который я недавно выпускал, мне очень даже понравился. Я возлагаю на него некоторые надежды, надеюсь, он выпустит еще больше разных работ, и я смогу снять про него отдельный разбор. Так, к слову, еще могу сказать, мне очень нравится певица Соко. Такое вот видео получилось, типа, да. Мне кажется, получилось очень здорово. Я потратил на это много усилий. Не знаю, конечно, зачем я вообще всем этим занимаюсь. Вот в моей жизни от этого, наверное, ничего не изменится. Но так я хотя бы чем-то занимаюсь, а мог бы вот просто валяться на кровати. Думаю, надо отдохнуть и подумать, о чем еще я мог бы снять видео. В целом, я когда пишу сценарий, там, монтирую видео, я неплохо провожу время, это меня достаточно увлекает. Вообще, мне одиноко и грустно, и я не знаю, как это вообще можно изменить. Спасибо, thanks for watching, короче. Лайки, классы, блин, это одно и то же вроде. Комментарии. Можно подписаться на мой телеграм-канал, но можно и не подписываться. Просто если вы подпишетесь, а потом отпишетесь, то мне будет обидно и неприятно. Это только для прям истинных поклонников. Для тех, кому по какой-то причине я реально не безразличен, может быть интересен, да. Там софткор, шитпост. Я там больше всякую ерунду, какие-то нелепые обрывки мыслей, заметки, завуалированные высказывания, странные стишки какие-то. Еще можно разными способами донатить деньги, на Бусти, можно просто мне написать и спросить номер карты. Вот, и там что-то скинуть мне, я себе что-то куплю, например, дробовик. Ну вот так вот. Всем пока, неформалы, давайте. Oh, they're weeping, you're weeping 10,000 weeping choirs. You're weeping, he's weeping 'cause he puts you in the fire. You're weeping, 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 yeah, weeping, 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 I'm a fucking war boy, time to use the skin dog. I got the motherfucking swag of a god. Stubbies on the stuck and stuff on my nose. Cause they ain't missing up forever till I'm gone. Boy, all night, my eyes like a tempest. Fires in the basement, stained glass empire. Body scared to die if you barely even living for. Leave your girl leaving down by